Локопатова, Мурашкин Марк Малик, Самуил Маршак, кот Скорняк. Скорняжным темным ремеслом занялся кот когда-то. Мурлыча песню за столом сидел Скорняк усатый, как вдруг к нему явился пес и шкурку мягкую принес. «Здорово, кот!» — промолвил пес, протягивая лапку. «Трещит на улице мороз, скорее, сшей мне шапку, я за ценой не постою. Ну что ж, сошьешь?» «Изволь, сошью. А долго ли ждать? Денек-другой окончу я работу. Ты приходи, мой дорогой, за шапкою в субботу. Папагу шить, мне шубу шить, для друга можно поспешить. Такую шапку смастерим, что будет всем завидно. А о цене поговорим, нам торговаться стыдно. Папагу шить, мне шубу шить, с деньгами можно не спешить. В субботу утром старый пес, подтягивая зябко, просунул в дверь замерзший нос. «Ну что, готова шапка?» «Нет», — говорят ему в ответ. «А где хозяин?» «Дома нет». Продрогший пес присел и ждет перед крыльцом на тряпке. Вот по дорожке кот идет в богатой новой шапке. Увидев пса, сказал он так: «Зачем торопишься, чудак? С таким шитьем нельзя спешить. Не шуточное дело, папагу шить, не шубу шить, но надо шить умело. Попрызгал шкурку я с утра, теперь кроить ее пора». «Мне очень жаль», — ответил пес, — «что шапка не готова. Но не сердись на мой вопрос, когда явиться снова? Не в гости я хожу в твой дом, а за своим хожу добром». «Ну, так и быть», — бормочет кот, — «приди к обеду в среду». Среда настала. Пес идет за шапкой к соседу. «Как поживаешь? Жив-здоров? Готов заказ?» «Нет, не готов». Тут вышел крупный разговор, потом и потасовка. «Ты, братец, бух, ты, братец, вон! Жена твоя плутовка! Ща нам, урод, многосос, паршивый кот, плешивый пес!» Доходит дело до суда. Узнав про эту драгу, судья сказал: «Позволь сюда и кошку, и собаку». Лукавый кот и честный пес вдвоем явились на допрос. Кто их судил, когда и как, отдельно или вместе, я не скажу. Но кот Скорняк с тех пор пропал без вести. Бежал он, хвост подняв трубой, и все меха унес с собой. А так как этот кот Скорняк всем нашим кошкам прадед, семейство кошек и собак между собой не ладит. Кота увидев, честный пес рычит и громко лает, как будто каверзный вопрос задать ему желает. «Готова шапка или нет?» А кот шипит ему в ответ. При этом кот плюется так, в смущении или в страхе, как это делал кот Скорняк, когда краил папахи